зеленый щит. Заправка. Нет кассира, нет бензина. Открыться час назад уже должна. И в баке топлива чуть меньше половины. Но живописно вольно уж она. Багряный идол с красным постаментом. У серых стен стоит пожарный щит. На нем крючки для разных инструментов. Но инструментов что-то не висит. Возможно, что домушник взял для взлома багряный лом и красную кирку. И вскрыл он ломом дверь чужого дома, и выкрал он из-под пола муку. А может быть, что опытный грабитель решетки в окнах ломом отворил, и как изящных методов любитель киркою кассу надвое разбил. Я в два ведра конических по форме набрал банкноты твердой рукой, бежал в леса при молнии и шторме, унес все вместе с ломом и киркой. Топор пожарный на щите остался. Не очень много варваров у нас. Он красный, да и на кой он сдался? Возможно, он остался на показ. Есть в ящике песок, никто не знает. И я его не буду открывать. Возможно, там философ отдыхает, настранствовавшись, лег в нем почевать. И я его тревожить сон не буду. Свою я справлю малую нужду. В машину сяду, тронусь в путь отсюда. За топором когда-нибудь приду. Пожарный щит, да ты ж лицо России. День-ночь на страже красный от вина. Нас бережет от нашей же стихии души твоей бескрайней ширина. Функциональность и утилитарность сомнением не могу я не предать. Пожарный щит, ты вовсе не бездарность, ведь ты лицо России, вашу мать.